Рассчитывают ли ваши аналитики такую ситуацию гипотетически, возможности распада России, как по, при... по, примеру Советского Союза? Этот вариант уже у нас зазвучал, и как бы он уже на повестке дня есть. Как бы не было... Спасибо. спасибо. Начну. Если развалится Россия, нам всем будет хана. Это самый страшный вариант для вас и для нас. Россия – это оплот всего постсоветского пространства. И не надо думать, что ну, допустим, Казахстан, в Казахстане есть все то, что есть в России, и Казахстан обойдется без России. Никогда Назарбаев такого не говорил. Мы без России себя не, не видим. Это объективно. Может, мы и не хотели бы, чтобы так было, но это объективно. Поэтому упаси Господь от распада, э, распада России. Упаси Господь любыми судьбами сохранить это пространство эту цивилизацию необходимо. А это будет похлеще, чем распад Советского Союза. Мы даже об этом не думаем, не мыслим. И если надо, нас никто об этом не просит, пусть не обижается там кто-то. Если надо нам положить на алтарь этой борьбы все, что есть у Беларуси, мы будем бороться за то, чтобы Россия существовала, чтобы она была крепкой. Чем крепче Россия, тем легче нам вы знаете я опять же не стану тут советов никаких давать не мое это дело но э, с кавказом что то надо делать и вы знаете тот идиот который сегодня в россии говорит о том что кавказ отделить раковая опухоль это начало конца как только что то произойдет с кавказом это начало конца благо что эти люди наверное не, э, не принимают решения в россии не дай бог бы им еще отдать принятия решений в России, то точно Россию бы развалили. Ну, что я вам могу сказать? Я только могу сочувствовать всему тому, что происходит там. Этот регион...